Сказки для детей и взрослых. Любознательный енотик. Автор Анастасия Смирновой. Читает автор. Сказка 13. Спортивный турнир или о гонке за лидерством. Будни енотика, волчонка и их друзей были схожи до одного дня. В школе объявили о спортивном турнире, в котором могли принимать участие все желающие зверята. Волчонок захотел проявить себя в беге, и енотик решил последовать его примеру, но был не уверен в своем успехе. «Волчонок, мы каждое утро оббегаем несколько полянок, но ты всегда разгоняешься и опережаешь меня. Ежедневные пробежки помогают нам оставаться активными и бодрыми в течение дня. Даже если твоя скорость увеличивается ненамного, все равно ты достигаешь высоких результатов. Да, но я хочу быть с тобой на равных или бегать быстрее, чем ты». Енотик расстроился и остановился во время пробежки. «Мы с тобой друзья, но разные, и у каждого свои способности. Попробуем найти такой вид спорта, где достичь успеха тебе будет легче». Волчонок пытался намекнуть другу, что ему от природы дана большая ловкость, поэтому он и бегает гораздо быстрее енотика. «Встретимся на уроках в школе», – грустно ответил енотик и поспешил домой. Своими переживаниями зверек не поделился с мамой. Его мыслями бушевали идеи, как стать еще более ловким и обогнать своего друга на соревнованиях. Единственная идея, которую он решил воплотить со следующего утра – бегать в одиночку. В школе енотик не подходил к волчонку, а на попытки друга поговорить не реагировал. Он лишь сообщил, что вместе бегать больше не желает. Учительница предложила зверятам подать заявки для спортивного турнира и указать, в какой номинации они желают участвовать. Волчонок помимо бега выбрал и футбол, где зверятам нужно было сформировать команды. «Енотик, мы с Львенком и другими зверятами из класса приглашаем тебя в нашу футбольную команду», – радостно воскликнул волчонок после завершения уроков. «Я буду участвовать только в забеге», – холодно заявил енотик и направился домой. Волчонок не остановил друга, хотя и не понимал его реакции. Он от всего сердца хотел енотику помочь, повысить скорость и выиграть забег, но понимал, что в беге есть и другие животные, способные обогнать енотика, кроме него. Друзья пошли по домам разными дорогами, но волчонок, дойдя до дома енотика, решил заглянуть к нему для разговора. Дверь домика открыла мама друга и сообщила, что ее сынок поставил рюкзак, обул кроссовки и поспешил в лес для тренировки. Волчонок не понимал, как ему лучше поступить: снова пытаться поговорить с другом или позволить ему самостоятельно осознать, что бег не сможет стать главным талантом енотика. Чтобы не терять время, волчонок поспешил к себе в домик и взялся за выполнение уроков. А когда закончил, уже вечерело, и он лег отдыхать. Следующим утром волчонок снова зашел за енотиком для пробежки, но, по словам мамы, его друг отправился бегать еще час назад. На тренировке зверята так и не встретились. Волчонок не понимал, почему его друг так категоричен и настойчив, а главное, почему больше не идет на контакт. Друзья встретились в школе. «Здравствуй, енотик, почему ты не дождался меня для пробежки? Я же сказал, что теперь буду осваивать быстрый бег самостоятельно. Ты не умеешь обучать. И под твоим руководством я не достигну высот, а значит, не одержу победу в турнире». Волчонка обидели такие слова, и он принял решение не беспокоить больше своего друга. Близился день турнира, и каждый зверек по-своему посвящал время подготовки. Торжественная церемония в честь открытия школьного спортивного турнира состоялась. Зверята разделились на команды по видам спорта и готовились к выступлению. Настал момент забега. Енотик, волчонок и их знакомые разместились на старте. Каждый из них мечтал достичь финиша первым. После сигналов свисток одного из учителей школы, что служило знаком необходимого начала забега, зверята побежали в направлении финиша.
Волчонок бежал быстрее всех и надеялся одержать первое место, прибежав к финишу первым, но, повернув в сторону голову, он увидел енотика. Лапки зверька заплетались, и казалось, что он вот-вот упадет. Волчонку пришлось нарушить правила, и сначала он пробовал взять друга за лапку, помогая ему таким образом не свернуть с дистанции, но енотик упал. Волчонок растерялся, ему хотелось продолжить соревнования и одержать победу, но и друга он бросить не мог. «Енотик, вставай, что с тобой?» – окликнул друга волчонок. На дистанцию прибежали мама енотика и доктор. Победу в соревнованиях одержал львенок. Результаты волчонка и енотика не учитывались. Когда енотик пришел в себя и выпил водичку, он признался, что так много тренировался, что бежал и не чувствовал ног, а потом засмотрелся на деревья вокруг. Представители турнира впервые подошли к енотику для разговора. «Почему ты выбрал именно бег, енотик?» «Мой друг волчонок очень быстро бегает, и я хотел доказать всем, что смогу не хуже него. Попробуй свои силы в плавании, через несколько дней будет турнир по плаванию, возможно, ты успеешь подготовиться», — сказала председатель зайчиха. Мама енотика и его друзья вдохновились этой идеей, а сам енотик не воспринял слова председателя всерьез. Он был расстроен, что не получил первое место, но задумался и о поступке волчонка. «Почему ты остановился и не продолжил бежать?» – поинтересовался енотик у волчонка. «Мой друг упал, как я могу продолжить?» «Но ты же очень расстроился, что не получил медаль». «Я искренне рад за львенка, к тому же завтра смогу проявить себя в футбольном матче. Может быть, наша команда одержит победу». Енотик, не поблагодарив друга, направился в сторону своего дома. Дойдя до двора и оставив спортивную одежду, зверек взял с собой полотенце и поспешил к речке. Никому не сказав о своем решении, он захотел попробовать свои силы в плавании. И хотя ранее у него были успехи на этом поприще, в соревнованиях по плаванию еще не участвовал. Мама енотика заметила, что сын расстроен и стремится проявить лидерские качества, но посчитала нужным позволить ему самостоятельно принять решение об участии в турнире по плаванию. Зверята одержали победу в футбольном матче и получили кубок, который будет красоваться в их классе. Енотик не мог порадоваться и этому, потому что хотел достичь чего-то сам. Он продолжал тренироваться в речке и в день соревнований продемонстрировал свое мастерство. Ему удалось завоевать второе место, но лишь потому, что кожистая черепашка тренировалась дольше него. Достойный результат для первого раза, но енотик не спешил радоваться этому событию. «Поздравляем тебя, енотик, ты раскрыл свой талант», — хором говорили ему друзья, участники мероприятия и приглашенные. После награждения зверята праздновали участие и победу, но енотик направился домой и увлекся кулинарией. Ему нужно было время обдумать события, ведь не все зверята любят делиться эмоциями и мыслями с другими, праздновать достижения коллективно. Енотик погрузился в размышления и уединение, а чтобы времени не тратить впустую, занялся любимым делом – выпечкой печенья. Временами возникает желание превзойти кого-то, достичь большего и привлечь к себе максимум внимания. Нет смысла в зависти и сравнении себя с другими. Сравнивай себя сегодняшнего с собой вчерашним и наблюдай, совершенствуешься ты, показатели ухудшаются или остаются неизменны. У каждого свой талант и особенности. Учитывая это, ты можешь пробовать себя в любых начинаниях. Не привязывайся к результату. Цени все свои достижения. Благодарю за внимание.